Рейтинг продолжит падать, это понятно. Он и так падает по объективным причинам, но этот тренд будет и дальше идти. Потому что мы видим, что главная проблема Зеленского, да, по сути, его ключевой бич — это кадровая политика. Да, у него очень мало своих кадров, и в итоге, скажем так, набирает по какому-то остаточному принципу. То есть вместо того, чтобы сформировать какую-то команду крепких хозяйственников, да, он в основном на губернаторские должности назначает людей, которые не имеют вообще никакого отношения ни к госуправлению, ни к, скажем так, каким-то вопросам, связанным с коммунальным хозяйством.